Друзья, в этом ролике мы расскажем, как легко и просто растопить камин в любую погоду. Зимой, а также во время осенних дождей и весеннего половодья особенно трудно разжечь камин с первого раза, поскольку дрова набирают влагу из воздуха и горят хуже, чем летом. Способ, о котором мы расскажем, поможет не только разжечь камин с помощью дров естественной влажности, но и избавит вас от мучений, связанных с разделкой полена на щепки. Шаг номер 1. Засыпаем треть небольшой пачки угля в камин. Шаг номер 2. Поливаем угли жидкостью для розжига. Обязательно ждем 2 минуты, чтобы жидкость впиталась в угли. Шаг номер 3. Поджигаем уголь. Шаг номер 4. Укладываем дрова поверх угля колодой так, чтобы между поленьями оставался зазор для доступа кислорода. Шаг номер 5. Наслаждаемся уютом и теплом камина. Дрова для камина сложены в отдельных поленницах. Они короче, чем дрова для печи купелей. Дрова для печи купелей плохо помещаются в камин и могут повредить его стекло. Обязательно уточните у администратора, где лежат самые короткие и сухие дрова.